Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! А как мужик выглядит? Алкаш, смешливый такой. Ежик. Здрасте. Здравствуйте. У вас такой фон яркий. Да, я люблю, что у вас я люблю все яркое в жизни. Понятно. Люблю Вы ярких откуда? женщин. Я из Белгорода. Из Белгорода. Да. Слушайте, у вас там хоть не долетает там до вас сейчас? Ну, бывает, но мы ответочки отсылаем достойные. Ну, сбивается, даже ПВО есть у вас? Конечно. Конечно. Бабушки стоят, банки огурцы, литровые, полулитровые. Да ты шутник, конечно. Петросян второй. Все отлично. Не переживай. Если бы не наши бабушки, откуда у нас ракеты? Украинцы говорят, у нас ракет уже нету. 2 года как. Ну, да-да-да. А соленья Да. бабули готовят каждый годик. Помидоры, огурчики. Фу. Колготки снимают, в одну гачелку закинули. Наловчились. Вообще бабули молодцы. Это же вы возле, получается, возле Харькова, да? Это Харьков возле нас. Ну, я имею в виду со стороны Харькова. Да, 70 километров. 70 километров. Ну, от Лапочтампа до Лапочтампа. По границе меньше. Километров Ну, 50. слушайте, ну, в Шебекино вообще, наверное, уже эвакуированы люди, да? Нет, работает Шебекин. Да вы что? Да. У меня у знакомого магазин там работает потихоньку. Страшно. Ну, тянули братушек за 8 лет за уши к миру. Ну, не захотели. Ну, теперь пусть терпят. Да. Что у вас там хорошего? Отлично. Белгороде. Отличный город, приезжайте. Картошка, надо говорить, картошка. Не, ну, вообще Белгород, почему Белгород? Потому что белый город, меловые горы, мел хороший. Молочка хорошая. Опять же, шебекинские макароны на весь мир славятся. Да, серьезно? Ну, такие, с птичками реклама была. А у нас тут, знаете, как всю жизнь тут жили, смотрели, ну, картина ТВ, тут есть такой, как назвать, провайдер, амбитер этого русского телевидения. И представляете, как вот это все началось? Они взяли и вырубили нам центральные каналы. То есть они не могут вырубить все, а там было штук 300 каналов. А вот эти все новостные вообще вот, ну, остались только там мультики, ну, типа сериалы, всякая мочмала. Ну, демократия. Да, ага, точно, свобода слова. Так я там как-то вышла на какое-то приложение, Рупликс, а у них есть белорусский канал, такой N в кружочке. Так они хотя бы молодцы, вот эту программу «Время» ночью российскую напрямую включают. Вот это вот я хоть что-то смотрю. А вы где проживаете в Германии-то? Город Карлсруэ. Давно там? 22-й год. Ух ты. А туда? Если не секрет. Откуда? Угу. Ну, родилась я в Днепропетровске. У меня родители сами из Ставропольского края, а туда по распределению после института попали. Ну, работать. Ну, и я уже там родилась у них. Я понял. Ну, а так, Вот. на родине бывали после всех этих? Ой, знаете, поначалу в 2003-м, да, в 2003-м я приезжала, потом где-то в 2006-м и там, по-моему, 2008-м, вот так подряд приезжала. И знаете, когда я приезжала вот где-то в 2008-м, мне показалось, что они очень стали хорошо жить. Без балды, серьезно. То есть разница с этим 2001-м, да, когда, ну, я там еще жила. Развал СССР, понятно, да, как бы. Ну да, разница была прям вот в плюс вдруг. Вот.
А потом я один раз приехала в 12-м, когда у них был там чемпионат по футболу. А, Вот. И прям, ну, при этом Януковича, которого они клянут. м. Я вам клянусь, там было хорошо. И все так и было. Днепропетровск как был русским, так и, ну, всегда Ну, было. я знаю. Ну, А русскоязычный. вот это Да. вот, это вот потом я очень много лет там по семейным обстоятельствам вот не мог, ну, вообще я туда не Ну, понятно, выезжала. понятно. Как бы уже сильнее некому. Вот. Ну, все туда, в Минводы тоже как бы, ну, тяжело было, где у меня вся родня М. живет. Вот. А в 21-м году сыну надо было отсюда ехать. Тут же машины типа не ремонтируют, тут их меняют. Мгм. Вот. А сын у меня автомехатроник. Мгм. Ну и говорит, слушай, мама, да надо, это просто чинится. Просто, говорит, даже у меня на работе мне негде это, ну, Надо сделать. было, да. Да, и нашел он в Одессе какой-то автосервис, где наконец-то, говорит, мне будет, я даже сам подключусь, где это сделать можно. Мгм. Вот, ну, и, говорит, поехали со мной, потому что я же ничего там не знаю. Ну, говорить он говорит по-русски, вот. Мгм. Говорит, ну, а так сориентироваться нет. Ну, я поехала с ним на машине, и получается, получается, было в сентябре, Мгм. в конце августа, ну, как бы до войны. Мгм. Вот, ну, и мы поехали с ним в эту Одессу, когда через Киев ехали. Вот, сделал он себе тут там сигнализацию, еще какую-то фигню на ворота там. И попала я на День независимости Украины там. Мгм. А жарко, и пошли мы на пляж. И Мгм. вот тут э, я уже поняла, что война будет. Потому что вот эти друзья, у которых мы там, ну, остановились, они говорят, ой, обязательно надо сегодня на пляж. Я говорю, а что тут концерты же по всему городу? Нет, нет, надо на пляж. Я говорю, а что там будет? Ну, там же будет типа морское шоу. Мгм. Пошли мы на такой платный пляж, там ужасно дорогой, прям вот просто очень. Ну, потому что оттуда хорошо видно. Мгм. И тут я даже засняла это все на видео. Мгм. Я сказала, сынок, ты понимаешь, что это обозначает? Он говорит, ну как бы не совсем. Я говорю, это обозначает, что будет война. А Потому что что, случилось тогда? Вот интересно. а я вам скажу, из чего оно состояло, это морское шоу. Значит, как бы справа налево, то есть со стороны бывшего Ильичевска, он так раньше Мгм. назывался, а теперь он как-то по-другому называется, и там эти базы натовские стоят, Мгм. да? Мгм. Вот. Значит, это все заключалось в том, что был типа парад кораблей. Мгм. Ну, я думала, ну, будет парад там катеров, кораблей с флагами Мгм. украинскими. А нифига. Корабли были с флагами НАТО, с флагами Британии, с флагами Америки. Мгм. Прямо корабли. И огромные корабли. Ну, то есть ясная погода была. И вот у Мгм. меня даже есть он на телефоне. И вот они идут парадом друг за другом, а громкоговорители через все пляжи, ну, уже на украинском языке. Ой, какой кошмар. Перед вами корабль такой-то, оснащен такими-то калибрами, ля-ля-ля-ля-ля. Такой, ну, то есть идет, вот как раньше говорили, там, когда Мгм. Ну, я 1 понял, да, мая идет, ну, перед вами колонна от завода да, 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 такого-то. да, да, Вот да, я понял, так понял. же. Ну, и действительно, оно же видно на просвет, там, типа, какие-то орудия. Может, это, конечно, бутафория была. Но это были большие, прямо такие крейсера. Мгм. И не с украинским флагом. И потом вот они прошли туда, потом они прошли обратно. И потом, а сейчас вы увидите, типа, воздушную операцию, тролливали, Мгм. вылетели самолеты, Мгм. они кружились, а потом вылетели вертолеты Мгм. тоже. И эти вертолеты, как это же день, а не вечер, они стреляли типа салютами, Мгм. но имитировали, что это они стреляют та-та-та-та-та. И потом говорят, а сейчас вы увидите, как типа наши доблестные тролливали будут отвоевывать свои территории, наши, типа, украинские территории. Мгм. И, ну, типа, как бы парад, как раньше был там на 9 мая в Мгм. советские времена, да, Мгм. по Днепру. И вот они летят, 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 этим салютом стреляют, потом они зависают, и с них на парашютах на воду спускаются вот эти, типа, десантники,
приземляются, все это под музыку по всему побережью, и они приземляются, что-то быстро надувается, Ну, такие плот. как Плот лучшие спасательный. матрасы, можно сказать, да, плоты. Плот спасательный. Ну. Да, и потом они начинают стрелять этими салютами с вот этих плотов, выпрыгивать, запрыгивать, что-то делать, плыть, бежать на берег. Мгм. Вот. Да. Ой, Да, что-то вы куда-то пропадаете. все нормально. Да, ну и вот так вот. И я увидела, ну, как бы они все, ура, ура, ну, мы, знаете, на 9 мая тоже кричали ура, ура, и как бы, ну, и потом я это все проанализировала, говорю, сын, они тебе показали войну, и она будет скоро, говорю, вот вообще скоро. Да, это были обыкновенные учения. Согласитесь. Это не учение, это парад был, Ну, парад, день города. парад и учения в том числе. Но они вот прямо говорили, а сейчас мы покажем вот такое. Ну, а щас что-то мы покажем. я сейчас не вижу, где это флагманы НАТО где-то воюют в Черном море, что-то не видно. Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть. Ну, был у них послушайте, Сагайдачный, около пирса затонул. но это же не их корабли, нет, там их корабли тоже шли. Но там шли прям чужие корабли. Вы поняли? Ну, Чужие. ничего, пришли на парад, что похвастаться. Ну, Чужие корабли, да. Был и Дональд Кук был, да, тоже был, когда наши на него. Так, сейчас вот песню подставить. Да. Поэтому. Это не война, это спецоперация. 8 лет. Слушайте, 8 ну, лет. наш Тянули. подруга, Ну, 8 наши лет. немцы сейчас 24 миллиарда пообещали. Где они их, во-первых, возьмут? Мне интересно, ваши немцы как будут ваших стариков-то отапливать в зимний период? Мало того, что отапливать, чем они пенсии эти будут платить? Ну вот. А зачем немцам? зарплата? Вот я не понимаю смысл. А зачем немцам это Украина? Слушайте, ну, подозрения вообще-то у меня есть, тут же как? Мгм. Тут несколько лет уже, ну, лет 10, а то и 15, идут разговоры, немки не рожают, да, как бы, от слова по-чисовски. Вот, К вам эмигрируют эти девчонки? Девчушки-то эмигрируют? украинские. Конечно. Ну, так вот в этом, мне кажется, и смысл. Им нужны бабы, Вот оно что, Михалыч. Мгм. готовые рожать для местных, А война-то зачем? а лучше со своими детьми. Ну, а война зачем? Можно приманить хорошей работой хлебной. А затем, чтобы без своих мужей они ехали сюда. Да, у мужа, они и так уже уехали, еще бог знает когда. Нет. Знаете, поначалу мы что-то всех, ну, встречали, помогали, до сих пор там по врачам будем. Ну, а кто им будет помогать? Ну, конечно, мы русские их бегали, встречали. Вот. Но, ну, как бы и поначалу вот эти люди же до сих пор как-то, ну, держат контакт, что-то не понимают, там, нет, набрали телефон, может там перевести, может и все. М. Вот. Ну, и вот поначалу, вот, мой муж мне то, мой А муж вот везет. к вам приезжают такие беженки, там, девчонки, они на работу устраиваются или чисто на пособии сидят? 90% сидят на пособии. Ну, 90%. тогда надо легализовать проституцию, дать им как таксофон, карточку, вышел на работу, пробила там себя 50 евро, допустим, за Но смену. вот которые жили у меня, вот через меня прошло 5 человек. Мгм. Через мою квартиру, да? Ну, Мгм. она же не моя, но где мы живем с мужем. Вот. Ну, вот за этих мне прям вот не стыдно вообще. Потому что единственный... И теперь те, которые с ними общаются, их же, Мгм. прямо им даже обидно. Они им крутят типа пальцами в виска. Вот вы лохи, вот вы дурные. А эти сразу пошли на работу, сразу. Да. Поэтому никакие пособия ничего не получают, Мгм. пашут в 2 смены на 2 работах. Вот. Так теперь, когда они пошли на курсы, потому что им же тоже нужен язык, только за тех, кто не работает, платят за курсы государство. А эти, вы же работаете, платите за них сами. Обалдеть. То есть у них 2 работы, они за одну живут, а второй за курсы расплачивается между 2 работами, 3-часовые какие-то маленькие. Ну, вот за таких Так вот эти девчонок же не все, стыдно, согласен с вами. Ну. да,
Ну, да не, ну, девчонками их не назовешь, они там мои ровесницы, Ну, уже бабушки, да, вот, и, ну, такие совестливые люди, да. Так м. вот, они говорят, слушай, как же это вам должно быть обидно, как вам, если это даже мне обидно, говорит. Я такая же, как они, говорит, беженка. Я с первого дня работаю, а они ржут, и они, говорит, на этих курсах сидят, и им даже не интересно, потому что они не собираются пока никуда идти. А мне, говорит, я за них сама плачу. И мне хочется каждое слово поймать, говорит, а мозги же уже не те, не Ну, понятно, ну, молодые. понятно, понятно. И я говорю, слушайте, ну замолчите, Бога ради, ну пожалуйста. Ну, еще Я, говорит, мешает, свои я деньги понял. плачу. Да, говорит, пожалуйста, мне нужен язык. Я между двумя работами эти 3 часа перерыв бегу. Ну, имейте вы совесть. Мне, говорит, на покушать нет времени. Говорит, балагурят, говорит, все, ну, все ж свои. Ну, что-то я Это слышал, мы что сидели на... уже когда и в Германии так к этим беженцам, ну, именно к вот этому пласту беженцев уже относятся очень негативно. Это слышал уже как-то, уже так люди Ну, так... как вам сказать? Ну, Ну, приходит понимание, что зачем кормить дармоедов. конечно. Конечно, но немцы очень послушные, я вам скажу. Им приказано жалеть, они будут жалеть. Им приказано платить, они будут платить. Но я говорю ей, говорю, Люда, ты пойми и другую ситуацию, другую сторону этой послушности. А завтра им прикажут стрелять, и они Да, будут. да, да. Вот тут, да, может быть такое. Да. Ну, понятно. А пока, конечно, им полная кайфуха. Им денег столько платят, что тут, когда Ну, рано или работаешь... поздно бюджет закончится, халява закончится, да и все. А вот рано или поздно. Вот 24 миллиарда. Вот меня интересует эти 24. Вот меня интересует, потому что меня налоговая тут во все дыхательные и Я понял, пихательные понял. имеет, да? Вот просто лишние копейки не заработаешь, и в конце года приходит, должен еще, должен еще. Так вот мне интересно, а почему? Ну, Ждем согласен. выборов, как манны небесной, все. И даже все знаем, за кого. Ну, дай бог, чтобы все у вас Если, получилось, чтобы все сошлось. да, если они не смахлюют и их допустят, то это, ну, вот тогда вот будем посмотреть. Ну, ладненько, удачи вам, не расстраивайтесь. Да, Хорошего настроения. привет, России, пока. Всех благ. Если что,